Здравствуйте, мои дорогие. Чашечка у нас сегодня очень такая интересная, насыщенная какими-то различными знаками. Я вижу здесь, вы проделали большой путь, вы находитесь на середине пути, и у вас сейчас такой период, когда вы вот-вот будете праздновать какую-то победу. В ваших руках будет просто кубок победителя. Вот. И в принципе вы еще и всю дорогу не пройдете, но победа будет у вас. Я вот не знаю как. Я еще так скажу, у вас не все были инструменты для того, чтобы достичь успеха, не все возможности. Вот, но как-то вам это удалось. Вы будете праздновать победу. Так, здесь какие-то денежки. Это хорошо. Так, давайте посмотрим, что касается исключительно вот вашей персоны сейчас, здесь, то, что приближено к вам. Мелкие очень знаки, но есть. Так, вижу сообщение какое-то такое пафосное, почему-то так идет. Или же от такого гордого какого-то человека, горделивого. Снаряжаете в дорогу. Готовитесь в дорогу, да? Вы там были в этом месте. Или будете готовиться. Вы знаете, что на вас корона? А корона и одновременно и шляпа ковбоя такая вот прям интересная. Тут какой-то... Ой, тут еще для вас ковбой тоже идет. Мужчина-ковбой, ваш ковбой. Ну, что я могу сказать? Когда так говорят, да, то есть ваш ковбой, это скорее мужчина, который вам подходит. То есть ваш мужчина по судьбе. Так. Возможно, его активность показывает, но тут просто вот говорят, что вот он идет, да, на коне. Женщина, которая его вдохновляет, это вы. Это очень интересно. Это всадник, да, и женщина, которая вот как женщина с платочком, да, вот когда вот эти бои были рыцарские. Вы отмашку даете, и он делает по вашей отмашке то, что нужно. Так, пропадает образ, и появляется птицы. Очень много сообщений. Вверху собралось очень много сообщений. А эти сообщения потом в итоге, как птички какие-то, которые застряли в потолке клювами. Много. Вырваться не могут. Может, письма кто-то пишет, к вам не приходят. Если вы так этим не занимаетесь, да, то это к вам пишут письма, не приходят. Накапливается, накапливается, накапливается. Я не вижу, чтобы оно прорвало. Так, вижу изображение Южной Америки. Вот. Для кого-то, может, это интересно. Ну, континента самого, да? Так, ну вот эти сообщения как-то странно и очень... Такой, знаете, неприятный осадок. Почему-то здесь эти сообщения, ну, никак не пробьются. Я пытаюсь разобрать, они как-то выстроились в какое-то сообщение, в какое-то слово, либо даже текст. Так. Здесь говорят о каком-то изобилии, не знаю, груши какие-то, вишни, очень много фруктов, то есть тарелка с фруктами. Вот. И потом 4+. Звезда. Вообще не знаю, расшифровывайте пока, чтобы я это вот... Для вас, да, то есть это какие-то знаки для вас. Равно прорыв. Все. Вот так. 4 плюс звезда равно прорыв. Вот такая формула интересная. Вот и догадывайтесь теперь. 4 плюс звезда.
Ну, может, это срок какой-то показывает. Но я думаю, вы понимаете, да, что 4, это может быть 4 года, да, плюс звезда, может, это какая-то, знаете, звание какое-то, например. Ну, вот я буду расшифровывать хотя бы немножко, да, если кто-то не смог. 4 дня плюс звезда, да, то есть, опять же, какое-то достижение. Вот звездочка на вашем погоне, да, если вот так вот говорить. И равно прорыв, взлет. Это по судьбе. Так, что еще? Давайте дальше. Замок, дом какой-то, и много людей его несут. Держат, вот как исполины, этот домик. Очень интересно. Животное, вот среднее, медведь, черепаха и единорог. Можете себе представить? Вот такой вот зверь держит дом на своих плечах. И еще вот подобный зверь. То есть 2 таких исполина держат этот дом. Могут говорить о вашем пространстве, которое держит вот на вот этих исполинах. Никто не рушит, никто не посмеет сдвинуть. Это какие-то духи, ваш род, скорее всего. И говорит о том, что ваше пространство очень крепкое. Ой, завистников много. Смотрят и думают, как бы так тоже. Какая-то сплетня улетела. Огромная жирная сплетня вашим завистникам. Ключик. Так, кто-то получит сообщение с ключевым ответом для себя. Очень скоро. Относительно, кстати, относительно то ли вашего жилья, то ли какого-то здания, офиса. Ключик, птичка несет этот ключик. Так, субмарина, открывается, это поднимается чуть-чуть над водой, да, открывается крышечка, вылазит. Тот, кто интересуется, кто-то за вами следит, кто-то интересуется вами. Он уже думает о том, как... А кто это? Давайте так, что-то хорошее, плохое. Тут там не видно его намерения, кто это вами интересуется. Со дна океана поднявшись. Ух ты, хитрожопый какой. Сори. Кто это вами интересуется? Кто ты? Так. Кто ты? Это что-то... Смотрите, это вас он так видит, да? Вы его судьба. По сути, здесь человек, который в вас влюбился. Все. А чё он такой хитренький? Чё он так смотрит и не показывается? Далеко, говорит, нахожусь. Ну так покажись. Окей, я покажусь, говорит. Немножко вот настроение поправлю и покажусь. Ну или в стабильность как-то приду. Люблю ее. Она мне нравится, но она какая-то вот очень уж страшно к ней подходить, короче. Девочки. Мы ему сейчас передаем информацию, что, в принципе, вы не очень-то и страшная. Так, если так есть, если такой есть человек, я желаю, чтобы он проявился у вас. Так, буквы ловим. Они все про вот так вот по кругу переброшены. Р, А, Р. Но это может быть не РАР, да, вот какая-то аббревиатура. Ой, знаете, что здесь написано? Таро. Наверное, Таро. Либо Тара, либо Тора. Ну нет, Та, Ро, Ра. Кому-то явно показано Таро. На сеанс Таро пойти, может быть, самостоятельно в руки взять Таро. Да, потому что вы сможете тогда вот как увидеть больше.
А Таро действительно очень мудрый инструмент. Даже вот когда вы в Ютубе смотрите любимого какого-то мастера, вот, и вам это откликается, это очень полезно. Опять ключик, смотрите, кошечка какая-то несет этот ключик хозяину. Кошка-птичка. Ну, опять, это какое-то очень такое, ну, сообщение какое-то может прийти, ключевое. Хитрое какое-то, с подводными камешками. Оно не только вам послано, это что-то, что еще как копия. Вы как в копию добавлены. Но там что-то ключевое. Смотрите, потому что очень интересно, скорее всего, будет. Это не спам, это что-то, что вот рассылает какая-то, может быть, ну не знаю, вы как в копию добавлены, значит, какая-то организация, может быть. Как отличить от спама? Ну, вы, я думаю, понимаете. Ну, вот тут много людей, которые, смотрите, которые могут не отличить. Тогда все равно будьте тогда вот в этой ситуации осторожны. Так, хорошо. Девушка много говорит, но она какая-то такая странная, носатая девушка какая-то. Вам что-то говорит, зовет вас, вы подходите. Да, вот как зовет вас, а вы подходите послушно. Почему так? Как будто бы хочет кто-то вам на ушко что-то сказать. Она что-то узнала, поэтому, видимо, нос. Что кто-то женщина. У нее сейчас какое-то движение. Она узнала о проблеме на этой дороге. Вот, и вам хочет по секрету что-то сообщить. Но она как друг идет, но какая-то такая, как знакомая все же. Сообщит вам что-то девушка, прислушайтесь. Что-то такое по секрету. Возможно, например, там, не знаю, дорога, если она едет по дороге, например, путь, который она прошла, она знает, как пройти. Вот, это может быть, еду по дороге, там что-то там, например, в каких-то участках, да, есть то, что нежелательно встретить. Вот, и она вот как-то вам расскажет. Так, а здесь какая-то женщина прям танцует. Танцует красиво, может, кто-то танцами занимается, может быть. Но это если прям вот вы... Это очень большой просто силуэт, это, скорее всего, что-то такое, что судьбой прям назначено. Танцевать вам и танцевать. Тут могут говорить о том, что женщина будет легко себя чувствовать, парить. Вот как весеннее настроение среди зимы. Очень хорошо. И она одна, она первая в чем-то. Вот я первая, говорит она. Она держит в руке, танцуя, цифру 1. И вот женская энергия, Беркана здесь еще. XY, пожалуйста. И тут уже генетика какая-то. Это значит, говорят, что вот здесь мужчины очень сильно привлекает она мужчин. Первое. Ну, тут могут говорить о том, что вот летать как на крыльях, чувствовать себя прекрасно. И первое, прям, ну вот все обращают внимание, в основном мужчины, да? Особенно мужчины. А тут девушка с таким напором в платье, с луком, вот со стрелами, лучница какая-то. И такой шаг у нее, прям под 90 градусов разбег. Она идет вперед, ни на что не смотрит. Подвязала волосы вот в такой вот тугой хвост. Что-то за воин вы такой. Ну, в общем, вы молодец. Как чего-то там. Я знаю, куда я иду. Никто меня не остановит. Н, буква Н какая-то еще здесь. Вот, смотрите, я знаю, куда я иду. Никто меня не остановит. Никакие конкуренты, никакие, не знаю, сомнения и беспорядки. Никто мне не должен говорить, что и как. А куда вы идете?
Сейчас просто куда вы идете? Туда, куда? К мужчине идете? Осторожней, потому что я вижу, что это такое. Тут отказ какой-то. Или вы тут разбираться с ним идете с луком, стрелами. Но я думаю, что нет. Вы идете его завоевывать. Лук, стрелы, а он, видимо, в лице, как это, в роли лягушки, в которую вы попадете. Но тут он говорит, что он не хочет ловить эту стрелу. И у него очень мощный эгрегор, который его держит. Это может быть, может, он женат? Да, может быть. Вы встречались. Больно. Так, смотрите, ваши встречи будут... Ну, если такая вы прям... Я иду завоевывать женатого мужчину, я прям вижу, то, смотрите, мне тут показали 3 мечей. Отпор. Вы сможете с этим справиться? И вот мужчина, в принципе, он просто смотрит на это все так и думает, ну, пробуй, конечно. Вот если так кому-то надо, то вот эта информация тоже тут была. А вы настроены на победу. Он может быть ресурсный, очень богатый маг. Ну, такое. Давайте вам совет. Ой. Пошел этот. Вам совет. Вам нужно, вот совет уже вышел, просто показать свое расположение, может быть. Вам совет. Полегче, полегче. Так. И не слушайте каких-то... Не слушайте одиноких подружек. Вот тут подружка какая-то может быть. А что они вам могут говорить? Давайте так. Что вам делать? Какой-то страх такой. Что вам делать с этим мужчиной? Но я вижу, что вы как-то, несмотря ни на что, напишите ему, скажите о своих чувствах, а дальше он проявится. Да, он проявится, и пускай сам решает. Он насколько он будет сам решать. Только он сам должен решать. Вот так вот. Если вы будете делать в сторону мужчины сейчас, вот в чем дело. Он, может быть, и будет вашим, но только не тогда, когда вы его стрелами и луком завоевываете. Это говорится, скорее всего, о том, что не стрелами и луком вы его завоюете, а только тем, что покажете, что да, он вам нравится, а вы знаете, что он может на все пойти. Если вы, ну как, не будете его доставать. Как себя вести дальше, это, конечно, уже просто быть той женщиной, которая вы есть. Ну, если хотите становиться лучше, то, конечно, становимся лучше всегда. Так. Там есть шанс. Вот я вот посмотрела, там есть шанс. В этом раскладе было у этой девушки. Но только не вот таким способом, оказывается. Я просто тут вижу такой напор, что вы уже идете. Что это вам принесет? А на будущее? На будущее. Ваша активность тогда будет постоянно. Если вы его таким образом, а он будет лежать и ничего не делать. То есть вы постоянно его будете завоевывать и завоевывать и завоевывать каждый день. Даже если заберете его. Вы покажите свой напор и уйдите. Вот такое тут говорят. Все. Имя на букву Y. Вот идет Y. Может, это Юрий, Юлия, да? И другие различные имена. Кубки, которые дарят вам, тут мужчины будут смотреть на вас. И если вы мужчина, тут женщины будут реагировать на вас тоже очень замечательно. Как весна какая-то, расцвет. Хотя смотрю я зимой, да, ну почти зимой, осень. Так, здесь у нас показано, кому-то расслабиться нужно. Показана ванная. И вы как ежик какой-то, то есть вас туда еще попробую затащи в расслабление. Значит, нужно.
Да, потому что кто-то вот по голове вас как будто бы тук-тук-тук-тук. Это какая-то информация может идти. Это грызет вас. Много чего нужно сделать. Вот какие-то люди вокруг вас постоянно. Вы уже совсем никакая. Вам нужен отдых. Ну, вот такой отдых, такой, знаете, как спа-отдых. Так, какие-то проценты, большие проценты. Вот такой еще идет маленький человек и большой знак процента. Да. Так, давайте подумаем, что с этими процентами. Может, у кого-то там есть. Что-то выплачиваете, да? Наверное. И что это будет? Ага. Да, ну вы уже до какой-то линии дошли, я вижу. И что вам делать дальше? Выплачивать эти проценты? Стоп какой-то. И что вам делать дальше? Ну, вот эти проценты. Ну, ой. Вам нужно, говорят, быть активной какой-то. Какая-то проблема может случиться. Может, у вас не хватает сейчас средств. Ой, тут какой-то мужчина, который не согласен. Есть какой-то стоп. Взять момент сейчас. Взять перерыв какой-то, да. Взять отсрочку. Значит, ну тут проценты, значит, я говорю о выплатах каких-то. Здесь есть люди, которые замешаны. Мужчина. Итог для вас какой? И стоп. Тут идет стоп. Вот так вот, стоп какой-то. Возможно, вы прекращаете это. Что вам делать с этими выплатами процентов? Переход. Как можно быстрее добиться своего. Чтобы получить то, что хочешь. Попробовать удержать. Найти что-то другое. Угу. Выбор. Найти комфортный выбор. Там, где честно и правда. Там, где... Угу. Тут идет новое какое-то, знаете, как переход в новое состояние. То есть платили, не платите. Платили там здесь, платите в другом месте. Вот такое вот. Освобождение. Разрушение. Угу, страшно. Но вам нужно двигаться ведь вперед. Это вас что-то останавливает. Ладно, совет вам. И все. Тут такое что-то сложненькое для вас состояние. Совет вам. Избавиться от иллюзорных очков. Какой-то мужчина что-то уже явно транслирует здесь. Быть жестким, как вот этот мечевой король. И действовать в своих целях. Победа. Выбрать победу. Трансформация. Трансформация пройдет удачно. Вот так вот. Но тут в любом случае говорят, что не делайте резких движений. Вот как-то так. Вроде как и новое показали, но не делайте резких движений. Там больше как судьбоносное. Оно вас приведет в это новое, значит. Раз эта карта идет, пока висим, не дергаемся. А то затянется больше. Ждем какого-то заключения. Так, мои дорогие, уже и карты, и чашечки, все показали. Цифра 7. Красивая. А это у нас, знаете что? Факел, который несут на Олимпиаде. Вот эту... Это тоже. Он так разгорится. Он принесет какое-то будущее. Тут что можно сказать? То есть вам передается от человека вот этот факел. Вы его должны донести. Это могут говорить о какой-то миссии, глобальной миссии в вашей жизни, которая может превзойти все ваши ожидания и в итоге дать такой вот толчок к вашего развития. Но я не вижу, что тут именно будет, но тут как вот ваша глобальная миссия, она приветствуется. Какая именно? Ну, вы это, скорее всего, осознаете тогда, когда вам это дадут, вам передают этот.
Факел. Мои дорогие, я бы на этом закончила. Я очень благодарна вам за все, за ваше присутствие, за вашу энергетику, за ваши прекрасные, добрые слова, которые вы пишете мне в комментариях, за вашу финансовую поддержку. Жду вас на следующих видео и хочу, чтобы Вселенная вас радовала подарками в разы больше. Всего доброго, пока-пока.